Это обзор чрезвычайных происшествий в студии Александр Хавренко. Сотрудники столичного уголовного розыска раскрыты 7 эпизодов краж с общим материальным ущербом свыше полумиллиона рублей и факт вымогательства 250 тысяч рублей. В отделы полиции в Якутске стали поступать заявления от владельцев взломанных гаражей. У всех потерпевших были похищены запчасти, инструменты, бытовая техника, лодочные моторы и так далее. По всем эпизодам краж были возбуждены уголовные дела. Оперативники пришли к выводу, что к совершению серии краж причастны одни и те же лица, действующие в группе. Неизвестные злоумышленники тщательно подбирали места для совершения очередного преступления. Проверяли прилегающие территории на наличие камер видеонаблюдения, посещаемость, проходимость, ну и так далее. В ходе оперативно-розыскных мероприятий по подозрению в совершении данных краж задержаны 3 ранее судимых мужчин в возрасте от 28 до 32 лет. Часть похищенного имущества изъята по месту жительства одного из них. Вместе с тем, при проведении следствия обнаружилось основание для возбуждения уголовного дела по статье «Вымогательство». Подозреваемые, применяя насилие, требовали 250 тысяч рублей у работника одного из городских автосервисов. Требуемая сумма вымогалась ими под предлогом оплаты услуг адвоката для одного из их общих знакомых, в отношении которого потерпевший дал показания в суде. В настоящее время подозреваемые водворены в следственный изолятор. Участковым полномоченным полиции выявлен факт незаконной реализации спиртных напитков в магазине по улице Лермонтова в Якутске. Вся водочная продукция изъята. В отношении продавца, допустившего правонарушение, составлен административный протокол. А в Покровске участковыми изъято около 400 литров пива. На момент рейдов полиции в магазине, расположенном на улице Комсомольской, находилась девушка-продавец. Установлено, что данный торговый объект не имеет лицензии на продажу алкоголя. Проводится административное расследование. В селе Этыкюль по материалам уголовного расследования по материалам уголовного дела возбуждено уголовное дело по продаже розничной алкогольной продукции и спиртосодержащей продукции в отношении местного жителя. Мужчина не раз привлекался к административной ответственности за незаконную реализацию алкогольной продукции, но все предупреждения полицейских игнорировал. Якутские судебные приставы в соответствии с решением суда приостановили деятельность ресторана «Сунгари» за нарушение санитарно-эпидемиологических требований. С иском в суд обратился представитель Республиканского управления Роспотребнадзора. Суд признал общество с ограниченной ответственностью виновным в совершении правонарушения и назначил наказание в виде приостановления деятельности сроком на 90 суток. Во исполнение требований исполнительного документа судебные приставы выехали по месту нахождения объекта и опечатали заведение. Сотрудники службы судебных приставов будут регулярно проводить проверки сохранности наложенных пломб. Напомним, что по результатам прошлого года ресторан «Сунгари» был признан одним из самых криминальных ночных заведений города. В дежурную часть столичной полиции обратилась местная жительница с заявлением о краже более 48 тысяч рублей с ее банковского счета. Сотрудниками уголовного розыска установлен подозреваемый, совершивший хищение. Им оказался 34-летний мужчина. Накануне подозреваемый был в гостях у заявительницы. Во время совместного распития спиртных напитков женщина заснула. В это время гость тайно воспользовался сотовым телефоном потерпевшей. Открыл в телефоне ранее свернутое приложение «Мобильный банк» и перевел денежные средства на электронный кошелек своего друга. Возбуждено уголовное дело по статье «Кража». Рейс авиакомпании «Дельта», вылетевший во вторник из аэропорта Лос-Анджелес в Шанхай, через 15 минут был вынужден развернуться и совершить экстренную посадку из-за проблем с двигателем. Перед этим лайнер сбросил топливо. На земле пострадали порядка 60 человек. Подробности рассказывает Артем Сторонов. Около 60 человек, многие из которых дети, обратились за медицинской помощью во вторник после того, как самолет авиакомпании «Дельта», заходивший на экстренную посадку в Лос-Анджелесе, сбросил топливо над городом. По данным местных изданий, борт направлялся в Шанхай, но сразу после вылета пилоты сообщили о проблемах с одним из двигателей. Лайнер развернулся и начал сбрасывать авиакеросин, чтобы снизить вес для безопасного приземления. Однако топливо оказалось на территории жилых районов, и в том числе нескольких школ. Ученики и взрослые обратились к врачам с жалобами на раздражение кожи и затруднение дыхания. Сообщается, что им всем помощь была оказана на месте, госпитализированных нет. На борту совершившего экстренную посадку самолета находились 288 человек, никто из них не пострадал. На этом наш выпуск подошел к концу. О чрезвычайных происшествиях в мире, стране и республике мы расскажем в следующих выпусках новостей.